Ну все. Печку мы затопили. Все горит, все обгорает. Распушка вот такая. Лежанка будет вот такая. Это зад печи. Эта халабуда будет разбираться. Она уже нам не нужна. Вот таким станком я пилил. Так. Марта не приехал? Собирался. Так, вот это у нас две вьюшки идут снизу. Когда печка топится, банная, спускаемся вниз. Это у нас банная печь. Вот она здесь находится. Так, тут у меня отопление, теплое полы заведено. Так. Вот она, печка отсюда топиться будет. Лестница на второй этаж в комнату отдыха, где находится у нас печка. Это у нас мойка. Тут будет выходить горячая холодная вода из дома. Если, допустим, не согреется вода в бане, то можно ополоснуться просто горячей водой, взяв из дома. Так. Это парилка. Вот в парилке будет находиться стеклянная дверь. Вот это тут у меня уже для утепления и базальтовая вата, и фольгоизолон для бань, для сауны. Вот сама печка. Тут камень закладываться будет. И вот по трубе будет уходить. Трубу тоже буду закладывать, убирать. Вот так. С этой стороны у бачка кран. И с этой стороны у бачка кран. Чтобы не бегать каждый раз, чтобы в парилке всегда была кран с водой. Поднимаемся наверх. Рефлектор еще надо поставить. Сегодня закончил. Ага. На третий этаж. То есть вот я туда поднялся, вот печка, вот сюда. Тут, конечно, ничего не видать, потому что уже темно. Вот сама труба, которую сегодня я доделал. Все. Кирпича не хватило, докупали еще. Вчера купили, сегодня привезли. Да, она не холодная вообще. Хотя печка топится. Так, все, уходим. Так. Печка сырая. Поначалу подымила. Сейчас перестала дымить. Сейчас вроде как бы нормально. Все горит. Все горает.